Так, локомотив у нас свеженький, 1577. Такая неисправность, как на стоянке, начинает свистеть ИПК, после происходит срыв. То есть контроллер в нуле, все в нуле, но нулевого положения не видно. Через команду К71 при срыве, значит, ЭПК потеря будет третьего модуля. Что нужно сделать? На КВ-23 на 8 блоке поставить перемычку с L8 на L7. Сейчас посмотрим, где она стоит. Так, вот у нас 8 блок, да? Вот самое крайнее реле КВ-23. КВ-23, да? Вот перемычка L8, L7 стояла. Сейчас мы ее уберем. Вот сюда вот ее и поставите. После постановки перемычки при отправлении обязательно при скорости 2 км в час будет раздаваться свист ЭПК, нужно будет нажать РБС. Так, ну вот включили ЭПК, да, ввели команду К71. Вот, контроллер в нуле, реверсивка в нуле, все в нуле. И через 70 секунд раздастся свист ЭПК на стоянке. И вот третий модуль, он потухнет. Вот видно, да, третий модуль потух. На стоянке раздается свист ЭПК. Вот здесь только выключать клуб нужно, питание клуба. Ну и ставить перемычку на КВ-23 провода L7, L8.